Земельный спор на Теренкуре в Алматы. Действующие лица. Виктор Храпунов, аким Алматы с 1997 по 2004 год. Мухтар Кул-Мухаммед, кем он только не был. Президент издательской корпорации Атамура, сенатор, причем 2 раза на рубеже веков и в предпоследнем созыве. Аким Кызылординской области, министр культуры, тоже 2 раза, государственный секретарь, советник Назарбаева, аж целых 3 захода в это кресло. И, наконец, первый заместитель председателя партии Нур-Отан. Судья Кайрат Есибаев. Турсенгали Алагузов, бизнесмен и супруг продюсера Баян Алагузовой. Его партнер, предприниматель Марат Машкалов. И Ербулат Досаев, аким Алматы, сменивший на этом посту Багаджана Сагентаева после Кантара. Дисклеймер. Все сказанное на YouTube-канале Гиперборей является личным мнением автора и ведущего Вадима Борейко, а также личным мнением приглашенных спикеров. Общий привет, Достар, Салимет Саздерме, с вами я, Вадим Борейко, и канал Гиперборей. Сегодня выпуск на тему, которую я обозначил в самом начале. Эту тему предложила мне группа алматинцев, которые живут вблизи Теренкура речки Малая Алматинка. Теренкур – одна из лучших прогулочных зон в Алматы. Знаю это на собственном опыте. Часто там гуляю. Жители даже сняли ролик специально для канала Гиперборей. Посмотрим вместе. 4 минуты 1 секунда. Когда именно появилась эта спортивная площадка на алматинском Теренкуре, не помнят даже старожилы. Ее возвели еще при Кунаеве. В 2015-м акимат за счет средств города провел реконструкцию. Обновили турники, теннисный стол и баскетбольную площадку. По закону эта земля принадлежала государству и не могла быть приватизирована, поскольку находилась в водоохранной зоне. Но 2 года назад выяснилось, что 30 соток вдоль русла Малой Алматинки были переданы в частные руки. В 2000 году, по нашему мнению, она была незаконно передана в частную собственность бывшему министру, сенатору, как нуждающемуся в улучшении жилищных условий. Понятно, что такой человек, наверное, он не может быть нуждающимся по определению. Более того, здесь он должен был построить дом, чего он не сделал, а впоследствии продал этот участок другим людям. Важно подчеркнуть, Мухтар Кул-Мухаммед на момент получения им участка был действующим сенатором и видным ученым. Так и не улучшив свои жилищные условия, он решил улучшить финансовые. 30 соток у Малой Алматинки перепродавались родственникам сенатора и будущего министра культуры. После череды перепродаж они вместе со спортплощадкой перешли в собственность бизнесмена Турсенгали Алагузова. Акимат Алматы в прошлом году на Маслихат принял решение выкупить принудительно этот участок для городских нужд. Аким города подписал это постановление о выкупе принудительном, но до сих пор оно не исполнено, прошло 1,5 года. Исполнители в акимате пытались выкупить этот участок, но не договорились с текущим собственником. Ему предлагали стоимость в 2,5 раза больше той цены, которую он заплатил. Алагузов с группой предпринимателей предположительно выкупили еще несколько участков, так что совокупно получилось около 60 соток земли. Местные жители предполагают, что новые владельцы построят здесь ЖК, который одним своим расположением получит статус элитного. Люди возмутились происходящим, собрали сотни подписей и отправили их в администрацию президента. Они требуют, чтобы сделку 2000 года признали незаконной. Алматинцы следят за судьбой этого участка и ждут положительного решения в пользу народа. Простейшие спортивные снаряды стояли, скамеечки стояли, дети играли. Это разве плохо было? Это территория, которая для народа, который пользовался, народ отдыхал здесь. А тут такое вот, что это такое? И неужели нельзя вот на то поднять те документы в архиве и на них положить вето сейчас, судом, как угодно? Бывают же такие случаи, когда признается сделка прошлых лет недействительной и все возвращается на круги своя. Если кому-то покажется, что проблема слишком локальна для такого города, как Алматы, то следует упомянуть, что единственный в Казахстане Теренкур привлекает людей со всего города. Даже нынешний аким любит погулять пешком вдоль Малой Алматинки и по воле случая в этот момент оказался здесь на прогулке. Индира специально приезжает сюда с детьми из нижней части города. Әрқашан үнемі балалармен осында қыдыруға келеміз. Өте әдемі. Балаларыммен де жасөспірім, кішкентай балаларым бар, 3 балам әрқашан ұнайды. Тегін жүгіреміз, спортпен айналысамыз, кейде тамақтанамыз. Сондықтан бұл Теренкур маған өте қатты ұнайды.
және бұның дамып бұл Тереңкурдың әдемі болып болашақта халыққа пайдасын тигізгенін қалаймын. По всем документам земля находится в частной собственности. Предпринимались попытки огородить участок и площадку. Сотрудники акимата не сумели должным образом составить иск о принудительном изъятии земли, и теперь акимат уже сам выступает ответчиком. Иск о признании приватизации участка бывшим акимом Храпуновым в 2000 году недействительным подан от имени Департамента управления земельных ресурсов. После первого заседания местным жителям, участвующим в нем, показалось, что акимат принял сторону бывшего сенатора и министра Кулмухамеда. Не желая решать рабочие вопросы в свой выходной день, гуляющий по Теренкуру аким порекомендовал людям записаться к нему на прием. Сейчас я расскажу вам захватывающие подробности о земельном споре на высшем уровне, которые не вошли в ролик. Но пока подпишитесь на канал Гиперборей, ставьте лайки, пишите комменты, делайте репосты. И я всегда благодарен вам за поддержку нашего канала. Коп-Коп Рахмет. Огромное всем спасибо. Бызбергемиз. Мы делаем Гиперборей вместе. Помочь каналу можно, послав донат через QR-код на экране, либо на номер телефона и номера банковских карт Халык и Каспий Голд, которые я оставил внизу в описании к этому ролику. А мы продолжаем выпуск. Конечно, в этом ролике я сразу обратил внимание на фразу, что Кулмухамед получил земельный участок как нуждающийся в жилье, и решил найти подтверждение этим словам в документах, которые прислали мне жители. Тщательно изучил весь пакет, но, увы, не нашел. Не нашла и юрист Адель Адилова, которая представляет интересы жителей. Смотрите, я тоже это слово не нашла ни в одном документе, ни в деле кадастровом. Как таковой формулировки мы не нашли. Впрочем, это обстоятельство лишает меня только красного словца по адресу Кулмухамеда. Типа сенатор, у которого 7 по лавкам и который нуждается в улучшении жилищных условий. Однако это не делает историю менее занимательной. В 2000 году Мухтар Абрарович в первый раз служил депутатом Сената, куда его назначил Назарбаев в 1999-м, оторвав от любимого дела на посту президента издательской корпорации «Атамура». Как сенатору Кулмухамеду полагалась служебная квартира. Значит, одну крышу над головой в то время он имел точно. 5 сентября 2000 года Алматинский центр по недвижимости выдает ему справку, что домостроение на право личной собственности на него не зарегистрировано. Этот факт подтверждается другой справкой, которую Кулмухамеду 7 сентября того же 2000 года выдал Алматинский городской комитет по управлению земельными ресурсами. Цитирую: «Акт собственности на земельный участок для строительства жилого дома Кулмухамеду не выдавался». Обратим внимание, в этих справках не говорится, что у сенатора вообще нет жилья. У него не было домостроения или жилого дома. И во второй справке даже написано, что он проживает в Алматы по улице Шашкина, дом 96, квартира 34. Жители раскопали и третью справку. Она выдана Кулмухамеду как основному квартиросъемщику жилья по адресу Алматы, улица Шашкина, 96, квартиры 3,4, а не 34, как было во второй справке. Возможно, две квартиры объединили в одну. Справка выдана в том, что он проживает в 4 комнатах общей площадью 120 квадратов вместе с женой и 2 дочками. Возможно, в высших сферах такая квартира и за жилье-то не считается. И человеку такого уровня обязательно полагается собственный дом на земельном участке. 17 октября 2000 года аким Алматы Храпунов выносит решение о предоставлении Кулмухамеду право частной собственности на земельный участок в 0,3 гектара, то есть в 30 соток, для строительства и эксплуатации жилого дома. А 30 октября председатель горкомзема Сапаров, который ранее выдавал справку Кулмухамеду, заключает с ним договор о купле-продаже земельного участка. Это стоит процитировать. Продавец продает, а покупатель приобретает земельный участок, находящийся в государственной собственности. Площадь почти 31 сотка.
Выкупаемая доля чуть больше половины, без малого 16 соток. Цена участка 1 миллион 135 тысяч тенге. Я не поленился и посчитал. Из договора не очень понятно, 1 миллион 135 тысяч стоил весь участок, почти 31 сотка, или выкупаемая доля, около 16 соток. Но даже если предположить, что Кулмухаммед выкупил только половину, то 1 сотка обошлась ему в 71 700 тенге. Средневзвешенный курс в 2000 году был 142 тенге за доллар. Иначе говоря, 1 сотка стоила 505 долларов. И это в элитном районе города. Можно сказать, Храпуновский акимат продал Кулмухамеду государственную землю за бесценок. Сейчас в этом районе, как просветили меня жители, сотка стоит 40 тысяч долларов минимум. И то все участки, которые продаются, маленькие. А если большой участок, то цена за сотку еще выше. Авторы ролика утверждают, что вторую половину суммы покупатель так и не внес. Однако на Кулмухамеда все-таки было оформлено 30 соток земли в водоохранной зоне. На участке, где уже ровно 50 лет, расположен сквер со спортивной площадкой. Но дом здесь он так и не построил, хотя именно на таких условиях Храпунов и предоставил ему землю. Правда, Виктор Вячеславович сейчас далеко, в Швейцарии, откуда пламенно борется со старым и новым Казахстаном. Но повлиять на процессы вообще и на Кулмухамеда в частности уже не может. В 2007 году Кулмухамед продает участок Кайрату Есибаеву, причем все 30 соток, за 92 миллиона 490 тысяч тенге. Сотка стоит уже 3 миллиона тенге ровно. Средневзвешенный курс в 2007 составлял 122,5 тенге за доллар. И цена сотки была уже похожа на рыночную, около 25 тысяч долларов. То есть почти в 50 раз выше той, за которую Кулмухамед купил землю у акимата. Очень выгодная для него сделка. Кстати, в 2007 он работал акимом Кызылординской области. Любопытно тут, что покупатель 87 года рождения, и на момент сделки ему было всего 20 лет. Откуда у такого молодого человека 750 тысяч долларов на кусок земли? Ну, может, мама с папой дали. С 2020 года Кайрат Есибаев – простой судья с МЭС Астаны, специализированного межрайонного экономического суда. И это правильно, нищебродам в храме Фемиды делать нечего. В 2018 году Есибаев продает участок Ерсину Оспанбаеву, мужу сестры Кулмухамеда Гульмиры, что указано в договоре. Причем всего за 10 миллионов тенге. Сейчас не будем гадать, почему так дешево. Но факт, что спустя 4 года, в 22-м Оспанбаев перепродал 30 соток Марату Машкалову, бизнес-партнеру Турсенгали Алагузова. Участок продан за 139 миллионов 950 тысяч тенге. В национальной валюте цена сотки выросла в 1,5 раза по сравнению с договором 2007 года до 4,5 миллионов тенге. Но в долларах за 15 лет цена в 2,5 раза упала до менее чем 10 тысяч долларов за сотку. Подчеркну, упала в этой сделке, а не по рынку. По словам жителей, Машкалов разделил участок на 2, по 10 и 20 соток, хотя изначально он был неделимым. Местные утверждают, что по закону делить участки в водоохранной зоне запрещено. Тем не менее, это случилось. В 2023 году Алагузов покупает 20 соток у Машкалова за 115 миллионов тенге, или по 5 миллионов 750 тысяч за сотку. По текущему курсу это будет 11 500 долларов. Как говорят жители, партнеры выкупают рядом и другие участки. На сегодня, по словам жителей, земли выкуплено вполне достаточно для строительства там ЖК или бизнес-центра.
чего, собственно, обитатели домов вдоль Теренкура и опасаются, хотя новые владельцы участков планы грандиозной стройки не подтверждают. Собственно, скандал начался еще в прошлом году, когда участок со спортплощадкой попытались оградить забором. Тогда-то и выяснилось, что эта земля уже почти четверть века не является государственной, а право владения участком переходит от одного собственника к другому. Маслихат Алматы принимает решение о выкупе в госсобственность 30 соток со спортплощадкой. Аким города Досаев 14 апреля 2023 года подписывает постановление о принудительном изъятии, которое вы уже видели в ролике. В июне акимат Алматы вручил Марату Машкалову, у которого оставалось 10 соток, уведомление о предстоящем выкупе территории и предложил ему 12 миллионов тенге за сотку, что было в 2,5 раза больше стоимости покупки, но тот отказался, назвав цену смехотворной, потому что предложение акимата оказалось в 3,5-4 раза ниже рыночной цены. Помните, жители говорили, что земля на Теренкуре теперь стоит минимум 40 тысяч за сотку, а акимат предлагал по сегодняшнему курсу 11 500. У меня есть конституционное право на недвижимость и лишать его и преступление не только против Конституции, это преступление против малого и среднего бизнеса и против предпринимательства в целом, которое сейчас является локомотивом экономики нашей страны. Машкалов даже пригрозил обратиться к президенту. В октябре прошлого года акимат Алматы подал в Медеузский районный суд гражданский иск к Алагузову Турсенгали и Алагузовой Баян о принудительном отчуждении земельного участка для государственных нужд. Но суд оставил иск без рассмотрения по причине его некорректного составления. Это решение суда акимат оспаривать не стал, и с тех пор, как написали мне жители, какие-либо движения с его стороны остановились. Досаев так объяснил пассивность местного исполнительного органа. Если это она стала частным, и она там на рынке перекупалась там 5-6 раз, то, конечно, вот сейчас приобретатель, он получается добросовестный собственник. И мне в суде все время в этом отказывают. Суды отказывают несчастному Акиму, когда вопрос касается крупных бизнесменов и потенциальных застройщиков. Но когда речь заходит о небогатых владельцах частных домов, суды работают как катапульта. Земли без разговоров изымаются под государственные нужды, хотя эти госнужды чаще всего оказываются аппетитами частных строительных компаний. А владельцам выплачиваются такие компенсации, что они не способны купить себе равноценное жилье. Но на этом история не закончилась. Жители пишут мне, в ноябре 2024 года, то есть в этом месяце, Департамент по управлению земельными ресурсами Алматы при Минсельхозе, его еще сокращенно называют ДУЗР. Так вот, этот ДУЗР подает в суд иск о признании сделки 2000 года недействительной. Ответчиками выступает Кулмухамед Мухтар Абрарулы, аппарат акима города Алматы и управление земельных отношений города Алматы. Жители признают третьей заинтересованной стороной в этом деле. Исковое требование такое: признать недействительным договор купли-продажи от 30 октября 2000 года, подписанный председателем Алматинского горкомзема Сапаровым, который выступал в качестве продавца, и покупателем Кулмухамедом. 15 ноября состоялось предварительное заседание, на котором, по словам теренкурцев, представитель акимата выступил очень хорошо, то есть защищал решение акима Храпунова и правоту собственника Кулмухамеда, вместо того, чтобы признать ошибки предыдущих поколений городских властей. В пятницу 29 ноября, то есть уже завтра, в Медеузском районном суде начнется главное судебное разбирательство. Делайте ставки на исход процесса. Кстати, в среду, когда мы уже собирались записывать этот выпуск, стало известно, что в парламенте по делу Кулмухамеда выступил депутат Мажилиса Бакытжан Базарбек.
То есть проблемных вопросов в этом водном кодексе, не скажу, что много, но есть 3 спорные сомнительные статьи в этом водном кодексе. Наша задача говорить правду. Одна из статей, о которых я сказал, это 120-я позиция, о котором министр, собственно говоря, ответил, это попытка узаконить на водоохранной полосе здания, сооружения, промышленные объекты, не только те, которые введены в эксплуатацию до 1 июля 2009 года, а в том числе и в настоящий момент, которые возводятся. Это, собственно говоря, большая проблема. Но Теренкур. Возьмите алматинский Теренкур. В Теренкур, собственно говоря, там даже вовлечен бывший министр культуры Мухтар Кулмухамед, которому земельный участок был предоставлен в 2000-х годах. 30 суток. А где бассейновая инспекция была? Где Акимат? Где ГАС? Собственно говоря, люди возмущаются, люди на протесты выходят. И таких Теренкуров может быть очень много. Думаю, эта история не нуждается в моих комментариях и морализаторстве. Простое изложение фактов красноречиво показывает, как в Казахстане все устроено и как оно работает. Как обычно, право комментировать я уступаю вам. Ну и, конечно, не забывайте поставить лайк, поделиться ссылкой и подписаться на канал, если вы еще не успели этого сделать. А я не забуду поблагодарить вас за поддержку канала Гиперборей. Коп-коп рахмет. Огромное всем спасибо. Безбергемез, мы делаем Гиперборей вместе. Послать донат можно через QR-код в углу вашего монитора, а также на номер телефона и номера банковских карт Халык и Каспий Голд, которые я оставил в описании к этому ролику внизу. На этом я с вами ненадолго прощаюсь. Сау болыңыздар!